Ваша как раз команда не раз доказывала в деле э, то, что вы настоящие патриоты и в том, что нашу страну в вашем лице мы в Колумбии точно будем переживать и болеть с большими надеждами. Так что еще раз хочу вас поблагодарить за, за поставленную цель и выполнение этой цели, выход. Ну а теперь уже хотим, чтобы у вас все получилось. Фінальна часть. Ранком я сьогодні встав. Вчора не додивився пляжний футбол і зразу настрій піднявся. Я думаю, що в мільйонів людей настрій сьогодні хороший, тому що не стали чемпіоном Європи. Я вам бажаю то саме, тому що правильно сказав Андрій Василю, зараз для будь успіх в спорті, любий. То Зараз на Олімпіаді виграла там команда, дві золоті медалі чи в футболі, чи в міні-футболі. Тобто я вам бажаю тільки одного, щоб ви там показали хорошу гру. Буде гра, буде результат однозначно. 24 лучших краще страни міра. Ми там. Це вже багато значить. Я вірю, що ребята своє останнє слово ще не сказали. все дело за ними. Поэтому по системе подготовки, по подготовительным сборам вопросов сейчас никаких нету. Поэтому дальше работаем, уже думаем наперед, и потом дальше совместно с Федерацией будем новые рубежи, новые цели, задачи, планы. Тоже такие амбициозные, хочется много всего сделать. Но самое главное, не потратить те лидерские позиции, которые сейчас есть. А я хотел бы вам передать энергию и наилучшие пожелания от самых ваших преданных юных болельщиков, участников школьной футзальной лиги. Они вас ждут, и то, что мы обещали, мастер-класс на новом покрытии, лучшие школьники и звезды футзала, мы это обязательно сделаем в одном из лучших дворцов спорта. Так что мы вас ждем, без травм, вернуться с хорошим настроением, результатом, и лучшее показать будущим нашим звездам.